Ребята, всем привет! Сегодня будет классный видос. Это будет гайд по сбору компьютера. Кстати, подписывайтесь на нас. Погнали собирать. Нам для этого нужно, получается, самая главная деталь. Это получается материнская плата. Вот. Ну, соответственно, корпус для этого всего. Процессор. SSD диск. Это для винды. Видюха очень важная тоже деталь. Короче, здесь все детали очень важны. Оперативная память и жесткий диск. Там уже кто как, насколько памяти вы. Так, что? Достаем материнскую плату. У меня она идет с Wi-Fi сразу. Вот так она у нас выглядит. Теперь что берем? Берем следующий процессор. Это слот для процессора. Сейчас тоже мы его распечатаем. Процессор вот сразу покажу. Так, теперь берем наш процессор. Если вы внимательно посмотрите, здесь есть, получается, вот здесь треугольничек. Вот. И на материнской плате получается, так, тоже вот есть треугольничек. Вы можете заметить в левом нижнем углу. Теперь берем, ставим. Сначала мы поднимем штифт. Так. Все, вот, все. Встало. И обратно. Это самый легкий процесс. Дальше будет тяжелее. И на очереди наша оперативная память. У нас здесь есть 4 слота для оперативной памяти, вот они находятся. И получается, если у вас может быть одна планка, 2 планки, 4 планки. 2 планки вы устанавливаете через один разъем. Так, и здесь замки. Открываем мы замки. И когда вы вставляете, замок сам должен защелкнуться. Все. И еще вторую. Все. Оперативка у нас готова. И дальше. Так, у нас есть твердотельный жесткий диск SSD. Вот. К нему, кстати, в комплекте не шел провод, но провод есть в материнской плате. Вот он. Подключаете сначала, получается, наш SSD. И здесь вот есть у нас слоты SATA 1, SATA 2, SATA 3, SATA 4, SATA 5, SATA 6. Подключаем третий, отключили. Но это вот так наперед. Мы сейчас его отсоединим, потом уже, когда будем ставить в этот корпус, тогда уже подсоединим. Также здесь есть на корпусе монтажные отверстия, где прикручиваться к корпусу, можно прикрепиться. Вот. И сейчас мы будем нашу охладительную систему цеплять, вешать, привинчивать. И аккуратненько по диагонали. Кстати, термопаста уже у нас есть, нанесена на саму охладительную систему. Некоторые, если не будет, нету такой, то вам потребуется купить отдельно термопасту, нанести на процессор. Вот, потому что он будет греться, это не очень хорошо. Так, и теперь находим на материнской плате свой слот под названием CPU Fan 1. Вот, и подсоединяем нашу охладительную систему к нему.
Вы красавцы. Кто это сделал, вообще вы уже собрали 35% сборки компьютера. Молодцы. Ну, особенно для чайников. Здесь у нас есть жгут проводов. Пока его отсюда убираем. Ну что, ребят, теперь будем прикручивать его к корпусу, привинчивать. И, ребята, короче, мы решили поменять наш, получается, систему нашего охлаждения, потому что мне посоветовали, так как она может не справиться с нагрузкой и будет греться процессор. Сейчас мы ее откручиваем. Сняли мы систему охлаждения. Ну вот, берем кулер для процессора. Вот он выглядит. Здесь 5 трубок. Он с подсветкой. Ну, подсветка здесь не особо не важна, но важны трубки. Сейчас я покажу, о чем я говорю. Трубки. Так он выглядит. Кстати, перед монтажом не забывайте снимать эту пленку. Давайте щелкнем на вентилятор, потому что он будет мешать в монтаже. Так, и перед монтажом все-таки нужно установить нашу систему крепления. Усилитель, так сказать. У нас есть термопаста, 2 комплекта крепления, я так понимаю, ключики. Берем термопасту и немного, нужно немного. Вот наша термопаста. Это вы не делайте по принципу чем больше, тем лучше, потому что она может вам залить все. Вот. Капельку посередине капаете. Вот, хорош. Теперь вы снимаете пленочку и крепим винтами нашу вот к этому. Так, вот, саморезиками берем, прикручиваем. Давай побольше у них. Нет мелкие отвертки. Берем, теперь надеваем. Что, ребят, самое, так сказать, офигенное. Но вы не бойтесь, это так. На первый взгляд кажется, что трудно. Я думаю, что это не трудно. Вот. Это у нас блок питания. Сейчас мы его распечатаем. Вот так он выглядит. Вот. Ну, 700 ватт. Так. И мы что делаем? Мы заводим наш вентилятор, получается, сбоку, вентилятора вниз, или блок питания. Так, сейчас давайте мы, наверное, открутим наши провода. Берем, вот у нас есть в комплекте такие вот 4 самореза, болта, и подсоединяем наш блок питания, вкручиваем. Сейчас мы, кстати, пробежимся по проводам. Я вам покажу, какой куда. Так, самый большой, это 20 плюс 4 пин. Получается, это самое основное подключает, это материнскую плату. Вот. И что? Сейчас я посмотрю. Дальше провод, который у меня есть, это подключение центрального процессора. Вот, там получается 8 пин или 4 на 2 пина. Вот. Дальше у нас вот 6 плюс 2 пин. Получается, это видеокарта. Подключение видеокарты, питание. Дальше мелкие провода. Сейчас вам покажу. Это подключение жесткие SSD диски, а это вентиляторы наши
для подключения вентиляторов. Дальше уже все там расскажу, покажу. Что сейчас мы будем прикручивать материнскую плату. Так. Вот, если, смотрите, поставите свою карту, материнскую плату, и где у вас там смотрим пеньки, вот такие вот есть у нас, этот пенечек, и вы вкручиваете там, где отверстие вот для, получается, ну, именно под свою. Мы будем куда его прикручивать? Куда-то будем прикручивать. Тормози. Берем жесткий диск. Достаем здесь в корпусе была салазка. Она вытаскивалась вот здесь. Вставляем салазку, жесткий диск. И получается вот сюда. Все, жесткий диск уже на месте. Вот. Но лучше дальше подключение будем подключать его и к материнской плате, и к этому блоку питания. Для подключения вам нужно найти вот такие вот проводы. Вот. Его подключаем. Так. И это все заводим сюда. Так, там пока не. Также нам нужно найти Т-образный провод, так, для подключения к блоку питания. Вот. Берем вот этот провод и подключаем сюда. Вот такой вот. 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 Подключаем. И теперь этот подключаем сюда щелчок. Это значит, он защелкнулся, все нормально, все отлично. Так, теперь дальше. Также хочу сказать, что SSD накрепители подключается так же самое, как и жесткие диски. Так, но нам нужно будет прикрутить. Так, и теперь так же самое подключаем, такой же самый провод, вот как на жесткий обычный, вот он. Вот, подсоединяем в SSD диск. Также берем наш провод такой вот, подсоединяем к материнской плате. Дальше мы, получается, подключаем наши вентиляторы. У нас они вот от системника. Так, это мы пока берем. Вот. Вот они находятся. И что мы делаем? Так, берем. Вот у основной процесс получается SysFan будет. Так, и мы подключили, получается, вентиляторы. Вот наши кулеры, получается. Это, я так понимаю, ну, подсоединили блок питания, кулер, фан. Получается, там на материнской плане написано SysFan. Там что именно фан нужен вам. Вот один, второй, третий подключены. Вот. И сейчас будем дальше подключать. Вот, ребята, смотрите, подключили мы, получается, HD аудио. Вот. Потом получается, это у нас USB 3.0, большой кабель толстый. Вот. В этой стороне, в правом нижнем углу, получается, там у вас будет схема и ну, там минус-плюс, получается, будете подключать
вы лучше посмотрите в инструкцию, как и что. Потому что там много нужно заморочиться. Вот это именно верхняя панель, включение, перезагрузка, все такое. Вот. Ну, дальше мы находим 4+4 от блока питания. Наш кабель. Это вот он. Вот такой. Вот. И подключаем наш, так сказать, центральный процессор. Так, и теперь мы подключаем наш центральный процессор. Вот здесь вот по замочкам, кстати, смотрите, ориентируйтесь по замочкам. Вот, там должен щелчок произойти. Все, мы подключили. Делаем натяжечку, чтобы было у нас все. Это мы еще натянем. Так, дальше мы находим 20+4 пин. Это наш основной, так сказать, основное питание, которое мы будем подключать в нашу материнскую плату. Так же самое, там замочки есть, замочки ориентируйтесь. И дальше мы будем теперь подсоединять нашу материнскую плату. Кстати, смотрим, сейчас будем примерять. Куда наша материнская плата примерно подходит. У нас вот такая вот красавица. 1660 Ti. Так. И теперь смотрим. Там задние стенки есть. Получается, у вас такие крышечки. Их нужно будет вот и выламываем теперь задние стенки мы планки. Вот эти вот две нужно выломать. Теперь что? Здесь есть у нас ключик. Смотрите, аккуратненько нажимаем, он отщелкивается и вставляем, возможно, самую дорогую деталь в нашем компьютере. Почему возможно? Самую дорогую деталь. Берем вот такой вот саморезик. Итак, теперь всего остался один момент. Нужно подключить видеокарту к блоку питания. Так, и вот наши провода. Протягиваем. И по максимуму прижимаем друг к другу. Вот, и щелчок. Все. Я вас поздравляю. Ты красавчик. Ты собрал на 99% его. И теперь нужно разобраться вот с этим всем. Нужно его теперь красиво связать. Натянуть, чтобы у вас здесь тоже было все красиво. Вот. И закрыть крышечкой. Ребят, и мы все подключили. Я, конечно, не без помощи подключил. Вот. Да, это пока временно. Провод у нас так идет. Он будет идти через ножку и будет стоять уже на столе компьютерном. Вот он наш красавчик. Все подключено. Вот так вот он светится. Видеокарта. Здесь именно охлаждение процессора. Это выдув идет. Вот. Наш монитор. Клавиатура, мышка. Как бы так, как видите, установили Windows. Вот. Windows пока еще съемок не будет.
Хотя ссылочку на канал могу скинуть человека. И снова вот этот красавчик. Я первый раз собирал. Там, если что, мне сильно не хейтите. Первый раз собрал. Да, были нюансы, было много нервов, нервничал. Но видите, как работает, все хорошо. Вот. Все, подписывайтесь на нас. Facebook, Instagram. Все, вас люблю, обнимаю, пока.